Рядовой сокол! Не сокол, а воробей! Какая разница ко мне? Опять на коне катался? Не на коне, а на пони! Какая разница ко мне? Рядовой беркут! Не беркут, а воробей! Разговорчики! Почему одет не по уставу? Овощ! Не овощ, а фрукт! Не застегивается! Поддерживай! Ну, короче говоря, иди сюда. Радость у нас. Письмо пришло. Куда? Чёрт. Останцевать. Отстань! Хреноватый танец! Видать, не спешишь письмо-то получить. Письмо от кого? Из дома! Ладно, то взапреешь. На. Быстрее читай. И вслух. От меня секретов нет. Вслух я медленно читаю, понимаете? Отстань, читай! Yes! Здравствуй, мой любимый и единственный Николай. Коленька, Колюк, Кол, Колврекс, я не могу! Отстань! Yes! Прошло уже целых 3 дня с тех пор, как мы расстались. Я, конечно, обещала ждать тебя из армии, но не думала, что это будет так долго. Я не могу. Yes. А сколько позавчера пошла на танцы, но не дошла, так как встретила твоего друга Рудольфа. Всю ночь мы с ним вспоминали о тебе, так что утомленные, но счастливые уснули с ним только под утро. В прошлом письме, Коля, ты написал, что тебе дали 2 наряда вне очереди. Я рада, что вас там наряжают. Еще ты написал, что теперь тебя ждут очки. Что случилось с твоими глазами? Вот и Рудольф волнуется. Он вчера, как обычно, навещал меня, чтобы поболтать о тебе. Мы проболтали всю ночь. Так что утомленные, но счастливые уснули только под утро. Рудольф сказал, что всю ночь ему снился ты. Мой единственный. Кстати, поздравляем тебя с Новым годом и с днем рождения сразу. Надеемся, что армия и год петуха сделают из тебя настоящего мужчину. Я не могу. Мы с Рудольфом долго думали, что тебе подарить. Он написал тебе стихи. Пока связист мотал катушку, танкист влюбил его подружку. Связист катушку домотает, танкисту дуло обломает. Хорошие стихи. Мы с Рудольфом читали эти стихи всю ночь. Уставшие, но счастливые уснули только под вечер. Всю ночь во сне мы видели тебя. Ведь я тебя ждала, жду и ждать буду. Когда ты приедешь на нашу
свадьбу свидетелем. Чуть не забыла, Рудольф тебе в часть письмо написал, попросил у Деда Мороза, чтобы он подарил тебе много-много нарядов вне очереди и передал для тебя твою любимую строевую песню. Целую крепко. Молодец. Твоя Зинаида. Хорошее письмо. Хорошее письмо, рядовой. Рядовой воробей. Ронец. Смирно. Круг. Направо. На кухню шагом. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Колонну подвое, равнение на середину, центробомба, шагом. Налево! Молодцы, войны! Мальчики мои! Войны, голуби мои, направо, шагом. Рядовой сокол! Ко мне! Я шары прикрутил. Бильярд играть пойдем? Отпустить бильярд! Отпустить бильярд! Ну что, рядовой воробушек, вот мы и остались одни. Дискотека будет. Сам спою. Потанцуем? От волны голубой вдалеке, в атмосферном одном городке, мальчуган озорной подрастал и о дальних походах мечтал. Он морские лишь песни учил, он морскую фуражку носил, он построил причал в ручейке и принес бригантину в руке. Он построил причал в ручейке и принес бригантину в руке. Из немного различных дорог, но мечту свою мальчик берет. Вот за годом прошли чередой, парень встретился с синей волной. И теперь, покоряя моря, вспоминает наряд, что не зря бригантины пускал в ручейке под Москвою в
одном городке. Бригантины пускал в ручейке под Москвою в родном городке.